안녕하세요. 오늘은 김밥 만들기를 만들려고 합니다. 김밥은 한국 사람들이 좋아하는 대중적인 음식입니다. 안녕하세요. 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 하세요 안녕하세요. 하요 안녕하세요. 안녕하요안하 당근, а я покажу вам сейчас продукты, которые мы будем использовать это рис, это нори, дальше у нас колбаса, маринованная редька, крабовые палочки, маринованные огурцы, яйца, морковка и пережаренный фарш на самом деле ингредиенты для кимпаба вы можете использовать все, что захотите, все, что возьмете в холодильнике. Сначала мы берем нори, кладем ее на такую деревянную досточку. И сверху мы а... Дальше мы добавляем рис очень тонким слоем, равномерно. Колбаса. Дальше добавляем колбасу, маринованную редьку, крабовые палочки. То, что вы любите больше, вы можете добавлять тоже больше. 그리고 고기를 넣실 때는 안쪽에 넣으셔야지 밖으로 빠지지 않습니다. 이 자, 그리고 이렇게 한 번씩 돌려가면서 이렇게 만들면 됩니다. 그리고 자, 이제 잘라보겠습니다. 컷, 컷 자, 하나, 먹어보세요. 음, 맛있어요.